I've been crushed, beaten down, and I'm frozen to the ground. Like a fool, I've trusted you, still I'm hopelessly in love. I never thought that I would be this helpless. I can't believe I'm caving in for you. I've been crushed, I've had enough. Ты что, с ума сошла? Ты что, не знаешь, что у меня девушка есть? Ничего, ничего. Продолжайте. А я пойду. Я тут явно лишняя. Стой! Любимая, солнышко, родная моя, умоляю, прости меня. Я ничего такого не подозревал. Честно. Да ты не очень-то и сопротивлялся. Только не говори, что тебе не понравилось. Уверен, что твой поцелуй мне понравился бы больше. Даже не мечтай об этом. Как ты не понимаешь? Мне же неприятно. Понимаю, но и ты меня пойми. Ты дороже мне всего на свете. И не могу тебя потерять. Я люблю тебя. Так ты не шутила насчет ребенка. Разве в моем положении можно шутить? Почему ты от него не избавилась? Ты вообще кто такой, чтобы мне такое заявлять? Я хочу этого малыша, потому что он часть меня, и я люблю его. Но это ничего не изменит. Знаешь, ты никогда себе этого не простишь. Ты будешь мучиться до конца жизни. Звучит угрожающе. Ты собираешься меня потом шантажировать? Ты этого не заслуживаешь. Ты сам должен понять свою ошибку. И знаешь, мне пора. Не хочу тратить свое время на такого человека, как ты. Я любила его, любила целый год, все безответно. Эверетт просто козел, настоящий тиран. У такого человека нету чувства сердца. Ах, сердце, теперь у меня тоже его нету. Я не вижу себя в дальнейшей жизни и никогда больше его не вижу. Thank you.
Господи, что случилось? Пенелопа, очнись, умоляю тебя. Я думал, что ты... Ладно, неважно. Я видела странный сон, будто голос очень знакомый. Он звал меня, я должна идти за ним. Приди в себя, куда ты пойдешь? Это всего лишь сон. Нет, это был не сон. Я точно знаю, что скоро встречусь с ним. Полгода я его не видела и на тебе. Я только начала забывать его лицо, его глаза. Малыш, у тебя будут его глаза. Ламза! Арб! Какая же ты красивая! Ты даже не представляешь, с каким трудом мне далась. Я люблю тебя, маленькая моя.